Сегодня расскажем и покажем, как меняется шарнирное соединение задних верхних кулаков, так называемые ШАЭСы. Иногда они скрипят, иногда они люфтят. Сейчас мы меняем. По какой причине, Алексей? Люфт верхнего ШАЭСа повышенный. Для этого нам, Алексей, можешь показать, какой инструмент потребуется? Да, конечно. Для этого понадобятся специальные оправочки. Визуально они могут отличаться в разных сервисах, но смысл остается одинаковый. Это две оправочки и сжимной штифт. То есть закручивается, выдавливается ШАЭС и наоборот новый туда вставляется, запрессовывается в кулак. Визуально сейчас покажем, как это делается. Для этого нужно снять колесо непосредственно. Визуально очень удобно наблюдать за этим, в таком положении. Непосредственно вот он сам верхний ШАЭС. Вставляется в кулак и крепится болтом к верхнему рычагу. Для того, чтобы его снять, требуется снятие болта верхнего. Бывает, болт закисает непосредственно в теле верхнего ШАЭСа, и приходится выполнять некие слесарные работы по его демонтажу. Для удобства, для того, чтобы поставить новый ШАЭС, чтобы потом не мучиться с развалом задним, делаем меточки, чтобы уже в пределах допустимых уже были значения. Уже потом регулируем уже именно на стенде. Вот сам болт, на нем уже видны следы коррозии. На автомобиле большой пробег, видно, что уже ШАЭСы менялись. И предыдущий механик смазал болт медной смазкой. И в связи с этим в данном случае болт вышел хорошо. К счастью, нам не пришлось выполнять дополнительный демонтаж этого болта. Берем оправочку, вставляем ее соответственно в ШАЭС. И пытаемся демонтировать. Данным инструментом нельзя пользоваться пневматическим гайковертом или наподобие ударным инструментом. Требуется использование ручного инструмента, как, например, гаечные ключи. Если пользоваться ударным инструментом, то большая вероятность того, что повредится резьба на специнструменте. Процедура достаточно нудная, но что поделаешь. Вытащили как раз данный ШАЭС. Сейчас мы его демонтируем из заправочек и ставим новый и будем запрессовывать. Вот сам ШАЭС. Берем новый ШАЭС. Смазываем для удобства, чтобы он входил получше. На кулаке с одной стороны есть пазик под конус для удобной посадки самого ШАЭСа. Вставляем одну сторону оправочки в ШАЭС и сквозь кулак и ШАЭС закручиваем вторую часть оправочки. Стяжку двух оправок. Непосредственно запрессовка ШАЭСа в тело кулака.
вот он уже выпрямился. Ну, непосредственно сам ШАЭС уже в теле кулака. Смазываем болты медной смазочкой, для того, чтобы они не закисали в теле ШАЭСа. Для удобства, для того, чтобы в дальнейшем при замене ШАЭСа можно было достать его из котлета. Ну и протягиваем непосредственно болты с моментом, указанным в инструкциях, и ставим колесо обратно. Какой момент здесь? 140 ньютонов. Как на колесе, да? Мы непосредственно сейчас ставим колесо. Ну и в готовности автомобиль ставится на стенд сход-развала, где проверяется и непосредственно по надобности выполняются регулировки схождения и развала на автомобиле. Ну и в принципе в стандартных условиях данный ремонт занимает около 40-50 минут, в зависимости от закисания болта в теле ШАЭС. И конечно же в данном случае было удобно менять со снятым колесом и поднятым кузовом, но в стандартном случае нужен подъемник, непосредственно которым машина увешивается, снимается колесо и непосредственно выполняется данная операция. Ну, в принципе, все. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.